Добрий вечір. Щось нас сьогодні так мало, да? Ага, бутилочки. Давайте бутилочки. Завершився матч 16-го туру Олександрія Олімпік. З нами спілкується головний тренер команди Олімпік. Роман Миколаївич Санжар. Роман Миколаєвичу, поділіться своїми враженнями від матчу, прокоментуйте, що на ваш погляд вдалося, що не Ну, Сьогодні гра понравилась. Понравилось в первую очередь своим накалом, своей самоотдачей. Сегодня в матче было много, много борьбы. Первый тайм мы практически ничего не дали создать сопернику. И была приблизительно, я думаю, что равная игра. Во втором тайме после забитого нами гола мы, мы подсели и команде Александрии надо было отыгрываться. Вот мы раньше времени, наверное, начали удерживать счет и пошли опасные моменты возле наших, шторо... возле наших ворот, после навесов, после подач э -э, в штрафную площадку. Начали проигрывать где-то борьбу и пошли опасные моменты возле наших ворот. Э -э... Наверное, результат матча закономерный, потому что были хорошие моменты у соперника и наверное ничья такой самый наверное закономерный результат сегодняшнего матча в целом действиями своих ребят я доволен все сегодня положили всего себя на на футбольном поле оставили все силы все эмоции вот конечно хотелось выиграть удержать счет победный но тем не менее, мы довольны ничьей, потому что все-таки команда Александрия хорошо играет в своих стенах вот, и показывает довольно-таки хорошую э, игру. Поэтому в целом, наверное, результатом матча я, дов я доволен. Я к вам тоже, пан Роман. Ваши запитания, шановные коллеги. Иван Григорьевич, что хотелось сказать? Конфликты. Конфликты. Вы знаете, я видел уже продолжение изначально, из-за чего начался этот конфликт, я, я не понял, и я, честно говоря, не видел. Видел, что ребята были на эмоциях, что-то там выясняли, а кто кого толкал, если честно, я не видел. Вот. Но если судья, судья принял такое решение, наверное, значит, оно было правильное. Дуже дякую. Є ще запитання? Немає. Дозвольте подякувати Роману Миколаївичу за це інтерв'ю, за гру команди. Хороше сьогодні багато адреналіну і яскрава хороша гра. Дякую вам. Спасибо. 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 Спасибо вам